Алло. Он возле меня. Иди на меня чуть-чуть, он в кустах сидит возле меня. Я стою, как я шел. Я вот на солнце стою.
Не-а. Далеко. На твою сторону пошел. На Ниву пошел. На поле, в поле ушел. Что-то он там пищит странно как-то и бегает вон кругами. Сейчас походу остановится. Пищит, наверное, зацепил. Заднюю лапу волочет. Походу лапу подстрелила хорошо. Да, вот на боком прям ее ставит. Где-то прямо, где-то боком. Вот боком лапа стоит. Боком лапу ставит. Пищал. Скорее всего, лапа перебита.
Зацепил. Зацепил. А, вон все, лежит. Готов. Готов. След привел сюда. Зайчик. Хороший. Ну, рыженький что-то. А он здесь сидел? В серединке. А он дошел? Ты только туда зашел, и он сразу... там спрыгнул. В этих, прям в кустах вот тут, с края. Угу. Я первый раз цепанул его, второй раз на опережение взял. Перебил. Рыжий, да, этот? Вот они в кустах. Прошлые же белые были. Они в похоте будут белые, которые в поле. А это в кустах. Я же не сказал, что никуда. Ну все, хорошо.